Иди направо! По фронту ходи, освобождай дорогу! Освобождайте дорогу! Давай, давай! Оп! Стрелять, наверное. Стрелять надо. Передавай что-нибудь, шапок. Давай передавай, что стрелять будем. Внимание! Что, это самое, стреляем или, блядь? Ствол имеет 3196. Открывай огонь на поражение. Стоп. Подожди, не спеши. Предупредительно, Олежка, пока предупредительно. Пока предупредительно, Олежка. Олежка, предупредительно, пару штук вверх. Давай, Предупреди. открываем огонь на поражение, останавливайся, придурок! Останавливайся! Вверх еще лучше. Все, подожди, перекресток дай проедем. Давай, пока не говорю, это по колесам, пока никого нет. Давай, подожди. Давай, пробуй. Давай, серый. Подожди. Где машину скинули? Олежка, подожди, не надо. Подожди, пускай проедет эту машину. Поворот, пускай проедет, поворот. Аккуратно уходи. Хорошо. Понял?
А да? Ну или нет тут вообще ничего?